учись. Благодарю тебя, учитель, что ты общаешься со мной, что сотворил во мне обитель, и там я слышу голос твой. Ни с чем твой голос не сравнится. Без слов умеешь ты сказать и в моем сердце раствориться и свою сущность показать. Стою в великом удивлении и слышу мудрости слова. Нелегким будет путь смирения. Это тернистая тропа. Учись понять, не осуждая. Учись сочувствовать, любя. Чужих ошибок не считая, вникай в ученье и в себя. Иди дорогами прямыми. В людском же мире будь слугой. Ведь как поступишь ты с другими, так Бог поступит и с тобой. Умей с веселым посмеяться, умей с печальным погрустить, умей с ранимым пообщаться и тросточки не надломить. Ты втайне помоги другому, и явно я тебе воздам. Ответь добром поступку злому, не позволяй грешить устам. Умей покаяться в гордыне, как стрелы не метай слова, чтобы тебя не обвинили, умей признать, что не права. Учись совсем не раздражаться на злые выходки врага и жадности не поддаваться, когда сжимается рука. Ты не завидуй нечестивым, богатство их всего лишь прах. Будь же во всем благочестива, твое богатство в небесах. Сокровище твое нетленно, его никто не украдет. В Иисусе все благословения, он в лучший мир тебя введет. Учись, как я, во всем смиряться и не роптать, а с верой жить. Стремись в Христа преображаться, чтобы награду заслужить. Стою в великом удивлении. Господь, преобрази меня. Хочу исполнить наставления и сохранить твои слова. Нерукотворным обрезанием обрежь меня святой рукой. Вот я свершила обещание и крещена была водой. Вот я отныне умоляю, сверши свой труд в моей душе. Тебе я сердце доверяю, держи его в своей руке. Аминь.